Всем привет! Меня зовут Дарья, и сегодня я расскажу вам о том, как я год пыталась найти себя. Уже целый год, как я без работы. Фриланс, так сказать. Свободное плавание. Что мне это дало и что я поняла за это время? Что вообще происходило весь этот год? Сначала я пребывала в шоке, ведь я работала долго на одном месте и привыкла к этому. Привыкаешь к определенному уровню жизни, к тому, что не нужно смотреть на ценники в продуктовом, что можешь себе позволить съездить в другую страну или купить технику. Но здесь я поняла, что всего этого у меня не будет в ближайшее время. Мне просто нужно выжить и понять, чего же я хочу на самом деле. За этот год я попробовала себя в куче всего. Разбиралась в финансовой сфере, криптовалюте, училась торговле на бирже, опционам, отслеживала тренды. Кстати, мои графики рублевого курса сбылись в точности на 100%. Написала детскую книгу, рисовала, изучала 3D-моделирование, скульптурирование, 3D-печать, видеомонтаж, переводила курс, который еще не закончила, писала, читала, смотрела обучающие видео, проходила курсы по психологии, пробовала себя даже в нескольких скам-компаниях, где учили, внимание, обманывать людей. Проработала я там недолго, не волнуйтесь. И даже попробовала вебкам. Не тот, о котором вы думаете, но все же. Сегодня я расскажу только о некоторых своих занятиях. Если хотите подробнее узнать о любой упомянутой деятельности, дайте знать. Изучать финансы было очень интересно. Загвоздка была только в том, что в России невозможно этими инструментами пользоваться на все 100%. В какой-то момент я поняла, что все это скорее будет приносить убытки. Плюс не будет никакой гарантии, что я что-то заработаю из-за ограниченного функционала. И тут я переключилась на творчество. У меня к тому времени появился планшет, поэтому я начала рисовать. Давалось это сложно, ведь я раньше рисовала только на бумаге или на холсте, то есть на физических материалах. И привыкнуть к диджиталу было сложно. Но я привыкла. Правда, к тому моменту я поняла, что нужно быстрее, ведь пока я освою диджитал до уровня, который мне нравится, пройдет время, а деньги нужны сейчас. У меня всегда была мечта создать свою книгу. И тут меня осенило. Я решила создать книгу для детей на английском языке. Сделала ресерч, изучила, что для этого необходимо, узнала кучу новых технологий искусственного интеллекта, которые могут мне в этом помочь, создала книгу и опубликовала ее на Амазоне. Итог – денег это не принесло. Да, книга нуждается в продвижении. А еще необходимо выпускать книги постоянно, чтобы шанс продаж увеличить. Одним из способов продвижения был YouTube. Я начала изучать видеомонтаж. Итог – я создала видео по мотивам книги, выложила, но, конечно же, одно видео – это ничто. Нужно делать видео постоянно. В идеале необходимо это делать хотя бы раз в неделю, но загвоздка в том, что время идет, а деньги подходят к концу. Я переключилась на другие проекты. Помимо этого, я наконец-то зарегистрировалась в тех соцсетях, в которых меня никогда не было, и я даже не планировала там быть. Да, кстати, помимо всего этого, я пыталась сохранить свое психическое равновесие и здоровье. Так как у меня не было работы, то и не было возможности продолжать терапию. Но спасибо интернету, ютубу и психотерапевтам, которые делятся полезной информацией, которая помогает оставаться в себе. В последнее время я изучаю дизайн и пытаюсь создавать прикольные футболки. К сожалению, российский рынок не так хорошо развит, как, например, американский, но возможность туда пробиться есть. Если, конечно, у тебя уже имеется соцсеть, которая имеет свою аудиторию, есть заказы и хорошее портфолио. Тогда в этом случае тебя могут одобрить даже на Амазоне, и продажи могут увеличиться. Тоже не факт, конечно, но шанс есть. Я, кстати, создала несколько магазинов на таких платформах, как eBay, Redbubble, Printify, Shopify, Всемайки и Fanru. Печально, что эти сейчас не работают с российскими гражданами, а большинство тех же туториалов по заработку, так или иначе, связаны с этой платформой. Вот я попробовала наши российские платформы. Почему нет? Пока что продаж мало, но я приятно удивилась, что они вообще есть. И в первую же неделю мои принты выбрали для реализации на маркетплейсах, таких как Яндекс.Маркет, Wildberries и Озон. За месяц я там заработала почти 3000 рублей. Понятия не имею, сколько там зарабатывают старожилы, так как все видео, которые я нашла, от новичков, которые так же, как и я, за месяц заработали около 1000 рублей. И рассказывают, как вообще это все запустить. Кстати, если интересно, могу даже поделиться с вами. Хоть этого материала на просторах YouTube и достаточно. Хочу подвести итог и посмотреть наглядно, где я себя попробовала и что из этого вышло. Крипта. Можно заработать, если разбираешься в торговле. Например, если ты хорошо разбираешься во фьючерсах и в других финансовых инструментах. Если же такого опыта нет, то можно просто покупать валюту, в которую веришь,
и периодически наблюдать за курсом. Кстати, биткоин и эфир меня не подвели. Я в целом до сих пор держу их в портфеле, и курс меня радует. Опционы. Суперинструмент, который недоступен в полной мере для российских пользователей в наших банковских приложениях. Увы. Этот инструмент, как по мне, самый легкий и достаточно безопасный, приносит деньги мгновенно. Этими инструментами можно пользоваться, если вы используете иностранных брокеров, но сейчас такое время, что и держать средства там страшно и непонятно, имеет ли это вообще смысл. Продвинутые пользователи, конечно, используют этот инструмент и неплохо зарабатывают. Прочие финансовые инструменты. Изучать нужно, чтобы хотя бы понять тренд, то есть куда движется валюту, которую ты держишь. С рублем мне все стало понятно еще в том году, и спойлер, рублю будет только хуже. Партнерки и арбитраж трафика. Работает, скорее всего, только если есть возможность дополнительных вложений. Бесплатные инструменты приводят к блокировкам и просто выпиливанию ваших объявлений или статей как спам. Есть выход – создать свой сайт и продвигать товары там, чтобы не подвергаться выпилу из соцсетей. Создание книги и публикация ее на Амазоне. Интересный экспириенс. Если задержаться именно на этом, то наверняка можно и заработать, если есть время. Минус – публикации на русском языке сейчас недоступны. И если хочешь также просто создать детскую книгу или любую другую и выложить ее на Амазоне, то в данный момент на русском языке это невозможно. Ну и печать, разумеется, тоже. На английском все нормально. Времени это забирает очень много, по крайней мере, поначалу. Изучение инструментов искусственного интеллекта. Это было очень интересное и удивительное приключение, и до сих пор им остается, так как ИИ развивается не по дням, а по часам. Эти инструменты здорово помогли именно в создании книги и видео для YouTube. Я планирую использовать их и дальше. Это и интересно, и полезно. И также помогает мне в создании дизайнов и по сей день. У меня даже есть ежемесячная подписка на Midjourney, и я не планирую от нее отказываться. Создание магазина для Print on Demand. Печать по требованию. Пока что это то, что мне не надоело. Мне доставляет удовольствие процесс создания дизайнов. Я, конечно, при этом слежу за трендами, но также пытаюсь создать что-то уникальное. Мне это нравится. Я, честно говоря, купила бы свои дизайны, если бы находилась в данный момент в России. Доставка в другие страны пока что не работает. Можно, конечно, попробовать заказать с Redbubble, но я подумаю. Освоение новых соцсетей. Полезно, необходимо. Лично у меня отбирает много энергии и сил, особенно постоянный постинг. Я все еще в процессе оптимизации этого процесса. В процессе оптимизации процесса. Простите за тавтологию. Бросать я это не планирую. Необходимо дальше развивать. Видеомонтаж. Нужно, сложно, интересно, но бесит, когда непонятно. И, кстати, письмо. В последнее время я много думаю о писательстве, писателях и письме как таковом. О потребности писать и оформлять свои мысли в слова. Я пишу часто. Не всегда много, но часто. 99% этого всего остается в моих бумажных дневниках. Сейчас я хочу потихоньку выносить это все в интернет-пространство, и если не сложно, поддержите лайком, чтобы я понимала, что все это не зря. Я также понимаю, что мне необходимо учиться последовательности и уделять больше внимания одному делу, а не браться за следующее, как только я не вижу результата, к которому стремлюсь. Я также продолжу рисовать, писать и уделять время проекту по переводу курса. Я не теряю надежды, что у меня получится выйти на нормальный уровень жизни, делая то, что мне нравится, а не проводя все свое время на работе, от которой воротит. Я хочу больше рассказывать о своем опыте. Фриланс — это жесть, но так хорошо я себя не чувствовала, кажется, никогда.